Привет, монстряшки! И с вами Скелита Калаверас. И в сегодняшнем видео я буду рассказывать про нас. Спросите про кого? Про нас, скелетов. Начнем. Привет, Скелита привет, а что ты делаешь, а? привет, Хоулин, я тут делаю свою родословную? рада что радословную а. это про семью а вот, смотри, это я нарисовала скелета. Похоже? Да, это неправда. Не хочу обидеть скелету. Скелет. Я сейчас. Я сейчас. Ах, вот она. Взяла. Вот она, смотри. Это ты? Да, красиво. Смотри, это моя семья. Вот это мой папа. Вот это моя мама. Вот это моя тетя. Вот это моя бабушка. А вот это наш песик Стафи. А вот и я. Красиво. Но ну, сейчас я тебе покажу, что там внутри этой книжки. Вот так открою. Вот это одежду, которую у нас принято носить. Вот эту белую одежду обычно носят наши бабушки. Это носят незамужние или девочки, которые э, еще такие, ну не старые. Вот это носит моя мама, черное платье. Это обычно принято тетям носить, но э, и можно тем, которые Молодые еще. Вот здесь написано все про меня и мою семью. Здесь написано, что меня зовут, что мое имя это э, Скелита, фамилия Калаверас. Эй, Кладин, тебе интересно? А, что, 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 что? Я что-то пропустила? Занятие мистера Ротца. О нет, какой ужас. Да я шучу. Я тебе рассказываю радословно, а ты меня не слушаешь. Ой, прости. Ух, ладно, еще. Здесь написано, что в нашей семье придано, ну то есть надо носить такую-то одежду. Как наша семью зовут? А семью нашу зовут Калаверас. Ну ладно, я не буду тебя морочить. Покажу свою маму. Самый, это самый лучший стиль, который я придумала для себя и для своей мамы. Это новый стиль. У-у-у! Испанский! Ну и вот конец. Это я. Тебе понравилось? Да, да. Ну а сейчас, ребятки, пока нету Хоулин, я вам расскажу все про скелета. Вот так состоит скелет. Вот это его ребра. Это зубы, глаза и череп. Это, это руки. А вот это уже ноги. Самое главное, ребятки, запомните, что скелет состоит из головы, рук, ног и тела. А так я вам все покажу на себе. Сейчас сниму обувь. Ну что, ребятки, испугались. Вот так выглядит скелет. Из ребер. Из. Ладно, пройдем, я этого не знаю. Черепа, рук. Ног. Вот так, как на картинке моей выглядит скелет. Ну ладно, не буду вас мучить о скелете. Прощайте, ребятки. До новых встреч. С вами была скелет, то есть Маргарита. Пока-пока-пока.